Здравствуйте, дорогие юные дамы! Сегодня мы продолжим приятную праздничную тему о свадьбе. Поговорим о цвете свадебного костюма и о сочетании с ним декоративных красок макияжа. Белый цвет свадебного костюма классический, принятый испокон века для этой церемонии. Но и он имеет десятки нюансов и оттенков, которые следует учитывать, подбирая для себя торжественный костюм. Длинное белое платье с кринолином или со шлейфом. Когда еще можно его одеть при нашей напряженной и суетливой жизни? Безусловно, оно должно быть неординарно и необыкновенно прекрасно. Но есть много маленьких нюансов, которые создают подобающую оправу очаровательной невесте. И в первую очередь это цвет или оттенок, который идет или не идет вам, который подчеркивает или отвлекает внимание от лица. Поэтому, как и при обычном выборе костюма или платья, не забывайте о своем генетическом цвете, об оттенках кожи, глаз и волос. Юным невестам осеннего сезона, наверное, лучше подобрать наряд с легким кремовым нюансом. Яркий белый цвет может придать лицу нежелательную желтизну. А вот легкий золотистый оттенок свадебного костюма будет гармонично сочетаться с золотистой рыжинкой ваших глаз и волос. Тем более, что декоративная косметика в вашем макияже тоже тяготеет к золотистым тонам. Сейчас остро модны золотые и бронзовые цвета теней для век. В сочетании с теплым кремовым оттенком свадебного наряда этот модный акцент не будет диссонировать. Он придаст лицу особую пикантность и не будет лишним в этот праздничный день. А юная зима может позволить себе все, от сверкающего голубизной белого до цвета слоновой кости. Любой оттенок, независимо от цвета кожи, глаз и волос, сыграет на ее яркую, бросающуюся в глаза красоту. Чем контрастнее сочетание ее свадебного наряда и цвета декоративных красок макияжа, тем больше шарма у зимних женщин. Но и здесь следует подумать о генетическом цвете. Смуглой, черноглазой, черноволосой женщине лучше отдать предпочтение более теплым оттенкам белого. А белокожей, синеглазой и черноволосой императорской зиме более прохладным нюансам белого цвета. Последний писк осенне-зимнего сезона – фуксиновые, винные и фиолетовые цвета губной помады. Это тоже для вас, юные зимние красавицы. Утонченная весна должна очень внимательно продумать свой образ. Умелый макияж может создать такую яркую, изысканную красавицу, что окружающие только ахнут. А можно создать нежный и чистый образ боттичеллевской весны. Это зависит от вашего желания. Нежные природные нюансы персикового оттенка вашей кожи позволяют вам многое, но теплый и ласковый кремовый цвет платья – это ваш основной тон. Постарайтесь так подобрать свой наряд, фату и аксессуары, чтобы они не отвлекали внимание от лица, а макияж и прическа подчеркивали бы вашу изысканность. Кстати, так модные сегодня голубые тени на веках – это прерогатива весны. А нежный жемчуг в сочетании с золотом – несомненно, идеальный вариант для такого торжественного случая. Яркая красавица лета не нуждается в особых советах. Ее нарядная, задорная внешность позволяет ей практически все. Единственный нюанс – учитывайте свой оттенок волос. Пепельный диктует более прохладную палитру цвета в макияже и костюме. Пшеничная золотинка просит мягкого молочного оттенка белого цвета. Но в любом случае губную помаду можно выбрать самого яркого, сверкающего красного цвета.